Всем привет, бонжур, hello. Это мы с новогодним приветом. Все понимаем, трудно отвлечь от тазика оливье и новогодних дел. Сохраните и потом включайте, пока семья жует. Вместо пошлого огонька. Очень даже. У нас и куранты свои есть. Чем мы хуже Путина? Чувствуете приближение Нового года? Все только начинается. Тайная камера сняла, как преодолевал гору Мон-Рояль русский Дед Мороз. Новогодний дед и не такие вершины брал, а уж спуски ему особенно удались. Встречай, Мон-Рояль! Видимо, что-то пошло не так. Ну и пока Дед Мороз приходит в чувство, что мы делаем? Танцуем все! Как только спустился с горы Мон-Рояль наш дедушка, так и спохватился, с пустыми руками к людям не пойдешь. Подарки-то нужны вкусные и красивые. Мон-Рояль, я иду! Вот Дедушка Мороз идет на запах праздника и настоящего шоколада, поэтому быстрее, чем ожидалось, попал в кафе Леонидас. Ну здравствуйте, девушки-красавицы! Ждали меня? А чем это у нас так вкусно тут пахнет? Ура, как Дед Мороз пришел! Может, капучино? Может, горячий шоколад? А может, чая? А может, что-нибудь покушать? А может, позавтракать? Ну, не откажусь от вкусненького! Тащите все! Не каждый день в гости Дед Мороз приходит, но круглый год в Леонидас вкусно, уютно и изобилие бельгийского шоколада. Хочешь белый, хочешь черный, фигурный, фруктовый и всегда свежий. Ну, уважили старика, спасибо, очень вкусно. А подарочки я, пожалуй, заберу. Девочки, а можно мне вон ту конфету? Не-не-не, вы знаете, и эту тоже, да. А можно я к вам еще приду? Конечно, дедушка, приходи. Настоящий шоколад к любому празднику хорош. Счастливый и сытый Дед Мороз не остался в долгу и помог монреальцам в уборке снега. Замерз как собака, и чтобы сохранить образ, потянула деда в барбершоп. Да не простой, а самый что ни на есть горячий, латиноамериканский. Dominicana repico, oh, in el Caribe so mondo io. Деда, как водится, угостили, и мастер лучезарного образа Евгений Голдман закружил его заботой. Как-то раз, встретив льва, Бродобрей оробел сперва и с трудом подобрал слова. Он сказал весьма учтиво: чтобы быть всегда красивым, надо стричь усы и гриву в год примерно раза два. Пока Дед Мороз в надежных руках, говорим на ушко. Дед знал, куда идти. Ведь совсем недавно приехавшим и не прожившим года первая стрижка за полцены. И вот торжественный момент настал. Спешите видеть, вот таков новогодний дед. Если его умыть и подстричь, и вовсе не дед, а завидный жених. Ну и теперь, когда главный новогодний герой хорош собой, да еще и вкусностей полные карманы, приступаем к выбору символа года. От людей дед слыхал, что символ Нового года должен быть хвостат, четверолап и желт. Год ожидается желтой собаки. В этот Новый год Бог послал скромно, не по-корейски, аж трех собак. И все разные и нравом, и породой. И какую из них выберет Дед Мороз в качестве символа года, какой характер предпочтет, таким и будет новый 2018. Дедушка Мороз, пожалуйста, можно взять мою собачку на символ года? Ну, конечно! Он добрый, хороший, он даже умеет петь. А что он умеет петь? Ну, классическая музыка. Так с чувством девочка Николь рассказывает о своем йорк-терьере по имени Пантелеймон, а попросту Понтик. К шикарному характеру еще и вокал. А
жгучий брюнет Чау-Чау по имени Мишка даже приодел желтую курточку, типа натуральный блондин, и вел себя чинно-благородно, и даже лапу подавал. Основное качество – ненавидит белок и обожает котят, чем те и пользуются. Если Дед Мороз выберет мою собаку Мишку символом следующего года, то год будет, несомненно, пушистым и добрым. Собаки рыжие, желтые, бежевые и всех мастей готовы стать символом Нового года и понравиться Деду Морозу. Но новогодний дед воспользовался служебным положением и выбрал свою, родную. Что очень даже символично. Год грядет семейный, верный, дружелюбный и прожорливый. Впрочем, как всегда. А мы вам желаем поменьше собачьего холода, побольше щенячьей радости. Если согласны, дайте лапу. И в любой сложной ситуации будьте люди, как собаки, честными, верными и преданными. Ну и, конечно, от нас вам песня, заряженная на счастье. Поем все! С Новым годом! Кто не знает, каждый точно знает, сказка уже внешне наяву. Дед Мороз все сани загружает, и упряжка к вам скользит по льду. Все мечты старается исполнить, и мешки добра везет с собой. Счастьем и удачей, чтоб наполнить Новый год ваш под курантом мой. Счастье, люди, навсегда, мимо что бы шла беда, пусть печаль умчится вдаль, с Новым годом, Монреаль! О-хо-хо! Звука не будет, так что аж не напрягаться. Говорите, лопата, съемки. Да. Подбегаешь к нему вот сюда, вот так вот. Дедушка Мороз! Не, в камеру не смотри. Все. Все только начинается. Счастье, люди, чтоб везло. Счастье, люди, лет на сто. Счастье, люди, выше нос. Вам спешит и Дед Мороз. Счастье, люди, навсегда. Мимо что бы шла